Всем привет, дорогие друзья! И в этом видео мы с вами посмотрим на опять 5 блюрейчиков, которые, кстати, купил я на Валбересе у продавца Свежий Ветер, они же ND Play. Еще что хочу сказать, что все вот эти все диски, которые я вам покажу, они будут без коробок, соответственно, уже. Потому что коробочки я открыл, достал оттуда все блюрейчики, которые мне приехали. Если кому вдруг интересно, посмотреть, как они мне приехали, то есть на канале видео, которое как раз таки так, по сути и называется, как отправляет ND Play свои посылки с магазина Валберес, да, то есть, в общем, ссылочку я оставлю где-то здесь на это видео. Если вам вдруг, как и мне, однажды было интересно вообще, как отправляет ND Play фильмы с Валбереса, да, то собственно, можете там посмотреть. То есть я там показывал упаковку. В общем, друзья, все, что нас сегодня ждет. Поэтому давайте будем с вами открывать. Итак, и я думаю, знаете, наверное, давайте сразу вот этот диск я оставлю. Да, это у нас зеленая книга. Он уже у меня открыт полностью, причем, то есть здесь даже ножик уже не понадобится. То есть здесь даже больше могу сказать, вы увидите уже и даже кастомный защитный чехол сделан. Да, потому что я этот фильм открыл еще во влоге, по-моему, в 94-м, если я не ошибаюсь, или там, может быть, наверное, в 94-м. И там я как раз таки для своих зрителей влогов, именно кто смотрит мои влоги, сделал некий такой бонус, и впредь буду делать, то есть из посылок, которые мне приходят, может быть, таким образом. Я буду спойлерить один фильм, показывать и говорить о нем что-нибудь. Но это именно для тех, кто смотрит влоги. Поэтому он полностью открыт. Я уже его посмотрел. К тому же почему я еще его открыл? Потому что, я хотел этот фильм очень сильно посмотреть. То есть вот так вот. Все у нас это выглядит. Достаточно хорошее издание. Хороший фильм. Мне очень понравился. То есть, я уже о нем тоже много что сказал. И сейчас уже смысла нету о нем что-то говорить. С другой стороны, я понимаю, что вы многие не слышали о том, что я про него говорил. Так как я это говорил как раз таки во влоге. Что могу сказать? Фильм на самом деле, знаете, не зря победил. То есть он лучший фильм 2019 года. Это этот фильм. Собственно, все награды, которые он получил, по моему мнению, заслуженно. Очень хороший фильм. Жаль, что как раз таки тут была тоже номинация на лучшую мужскую роль. То есть Вигго Мортенсен был номинирован на эту номинацию, да, номинирована на номинацию, вот так вот. Жалко, что ему не дали, я бы ему дал, он хорошо тут сыграл, мне очень понравился. В общем, в целом фильм классный, мне очень понравился, буду пересматривать обязательно. Немножко подзабудется, обязательно пересмотрю. Теперь давайте начнем со следующего фильма, который уже никто не знает,
что там будет за фильм. Вот так вот, кстати, приходят они еще в пакетиках, вот в таких вот. И там в коробочках. То есть один фильм, одна коробочка. Давайте смотреть, что это за фильм, но вы уже поняли. Да, это фильм под названием «Сделано в Америке» с Томом Крузом, с Томом Кукурузом, да. Давно я все его собирался приобрести. Но все что-то как-то не складывалось. И вот тут решил, что нет, все. Это опять же, знаете, тот же самый фильм, точнее не фильм, из той же самой оперы, да, вот этот фильм, который я тоже, знаете, все давно хочу посмотреть. Блин, что-то прям так перепак какой-то такой, или упаковали так, что прям вот, смотрите, тут прям сейчас вот так вот, ух, прямо с мясом выдираем тут все. Да, прям хорошо он тут так, прямо клей немножко так чувствуется. Да, ну это капец, короче. Ну ладно. Тоже вот этот фильм прям, знаете, все собирался посмотреть, все хочу посмотреть, но все никак. Он есть давно у нас на Кинопоиске, по-моему, и на Око он есть, там на Иви, то есть, ну, в онлайн кинотеатрах вот в этих. Вот, то есть здесь у нас ничего нету, здесь все отлично. Ну, мало ли, знаете. Вот. Давно все хочу, собираюсь, еще раз повторюсь, посмотреть его. Ну, все, знаете, как вот это вот такой же фильм, который, знаете, хочется прямо вот с диска посмотреть, не с онлайн кинотеатра, да, а вот именно с диска посмотреть. Точно, знаете, вот ну, тут не написано. А это вот случайно, знаете, вот я сейчас что-то думаю, не на реальных ли событиях этот фильм, или я путаю с каким-то другим. Ну, точно не могу сказать, потому что, ну, не написано. Ну, наверное, было бы, я думаю, написано, если бы... Тут что-то еще какая-то фигня. Вот здесь вот пристало с этой стороны. Вот. Видите, тут какая-то... Это пластик, какой-то кусочек пластика, такой, знаете. Да, нормально. Вот, так что это вот, опять же, повторюсь, что-то я сегодня прям повторяюсь и повторяюсь, да. Фильм из того рода, который хочется посмотреть вот именно на диске. Точнее, со своего диска. Поэтому ничего себе не спойлерил. Прям очень интересно. Хочется посмотреть. Вот. В общем, вот так вот дополнительные материалы есть у нас. Ну и, собственно, наверное, на этом все. Идем далее. Так, далее у нас, ага. Теперь он у меня в коллекции, этот фильм, наконец-то, друзья. Оп. Да. Оп. Рождество на двоих. Я как-то говорил уже про него, что собираюсь его приобрести обязательно. И вот я его приобрел. Эмилия Кларк. Она же мать драконов, да? Она же из... Как ее там? Сара Коннор. Или кто она там? По-моему, Сара Коннор, да? Из Терминатора. Сара Коннор же была, да? Она, по-моему, там... в последнем фильме, по-моему, играла. В последнем, по-моему, да? Этот, как он, Генезис, или как он там назывался? По-моему, Сару Коннор же она играла, да? Там, типа... Ну, как она, типа... Молодую, да? Или нет? Или я путаю? Может и путаю, но ладно. Что могу сказать? Отличный фильм. Отличный фильм. Так.
Ху-ху-ху-ху. Да, здесь прям переборщили с этим, со слипом. Ну да, так вот слипы делать не надо. Я просто тоже занялся слипостроением, если можно так сказать. Вот, я просто знаю вот это все, как это все делается. Сейчас тоже с этим сталкиваюсь и знаю, что лучше вот так вот не делать, чтобы прямо лучше, чтобы как-то она не совсем прям вылетала оттуда как-то, не так прям жестко, чтобы заходило. Ладно, смотрите, тут как красиво-то все у нас. Ах, да, точно, здесь же прям написано было в составе издания Artbook. А вот такой вот у нас Artbook. О, как, смотрите. Красиво, красиво. Классно сделали. Так, давайте это, наверное, подрежем, чтобы диск нормально вытаскивался. Так, вот сейчас должно быть послабже. Да, все нормально. Во как, смотрите-ка, класс. Красиво. Так, диск по традиции смотрим. Все отлично, все отлично. Рождество на двоих, друзья. Так, это у нас тут понятно. Скриншота фотобук. Да, тут просто у нас вот уже хороший кадр такой прям красивенький. Хороший такой, знаете, рождественский фильм, можно посмотреть. Вообще он называется у нас Last Christmas, да? И тут одноименную песню можно как раз таки послушать в исполнении как раз таки Эмилии Кларк. Да, в конце фильма она как раз таки поет вот эту песню Last Christmas. Я думаю, вы знакомы с этой песней, да? Кстати, там с этой песней тоже приколы такие. Все думают, что это какой-то, знаете, там типа, как, не знаю, гимн, что ли, Рождества, да, то есть рождественская песня, она вот вообще ни хрена не рождественская, насколько я, если не ошибаюсь. Вот, хоть там, да, Last Christmas, да, вроде, в прошлое Рождество, да, как бы упоминается вроде как Рождество какое-то, но на самом деле там вообще смысл-то вообще другой там. Так что вот как вот теперь вот туда засунуть? Прям вообще, вот так. Не со свистом, а прям с напряжением каким-то туда заходит. Да, что-то переборщили немножко, не переборщили с этим. Ну ладно. В общем, друзья, не буду рассказывать. Посмотрите. Фильм просто рассказывать об этом фильме и не спойлерить, не получится. А спойлерить мне не хочется, потому что фильм на самом деле классный, с хорошими актерами и с таким необычным поворотом и вообще интересным сюжетом. Посмотрите, если вдруг не смотрели Рождество на двоих, друзья. Далее идем. Далее. Еще один фильм, который, знаете, давным-давно все собирался брать. Тут как-то тоже, как-то тут, да, это уже года 2 или 3 назад прошло. Как-то тут вот это вот. Решил, короче, покупать обычное издание. То есть, в таком вот обычном Амарее издание старенькое. Думал, возьму, мне пойдет чисто так, знаете, на просмотр, на перепросмотр пойдет. И тут как-то анонсирует переиздание этого фильма, там со всеми, как говорится, вытекающими, да. То есть и с карточками там, по-моему, и артбук там, по-моему, будет, то есть и хороший слип там вот этот боковой, то есть прям такой. Я что-то на него смотрю и вот думаю, то ли то взять издание, то ли вот это новенькое, красивенькое, да. Опять же, на полочке классно будет смотреться. И
пока думал, то издание исчезло, что-то как-то его найти сейчас сложно. Где-то вот оно тоже опять вроде как поднималось, где-то всплывало. Я что-то уже вот этот раз решил, что нет, возьму-ка я вот уже вот это последнее издание, которое выходило, да. Вот это, скажем так, красивое издание. И что же это за фильм, друзья? Я думаю, вам видно? Нет? Оба как! Милые кости, друзья, да. Милые кости. Решил все-таки вот это издание забрать. Ну, во-первых, красивое. К тому же хороший фильм. Почему бы не взять вот такое, знаете, классное, прикольное издание. Тут к тому же слип, смотрите, какой толстенький. То есть не каждый раз ND Play делал вот такие вот слипы. То есть если вот даже сравнить этот вот слип. Так, давайте так, не надо так делать. Ну, здесь, давайте, тут все нормально. Да, тут все нормально, никаких следов не осталось, отлично. Ну, вот взять, например, зеленую книгу, да, и вот этот. То есть потолще. Тут, соответственно, и защитный чехол надо тоже будет сделать потолще, то есть 16 миллиметров идет. Вот. Так, ну, давайте смотреть, что у нас здесь. Милые кости. Так, ну мы с вами по-быстрому, наверное, на это глянем, потому что я отдельное видео еще сделаю на него, где так, ну, помедленнее все и подольше посмотрим на карточки. И тут у нас такие вот рубашки у этих карточек. И знаете, так вот иногда интересно тоже, вот как называют их, что типа двухсторонние карточки, да. Это не двухсторонняя карточка, это просто карточка с рубашкой. То есть это, знаете, как у игральных карт. То есть идет, то есть у нее есть рубашка, да, и там с другой стороны уже непосредственно масть, да, какая там. Вот. Это вот точно так же, то есть у вот таких вот карточек, то есть просто карточка, да, без рубашек, то есть она просто белая, да, тут сторона, вот, то есть просто как на вот этом картоне напечатанный, да, а есть вот такие вот карточки с рубашками, так называемыми, то есть, ну, это просто будет правильно их называть. Вот. Если они, конечно, знаете, там вот с двух сторон разные арты, тогда можно, наверное, назвать их двухсторонние карточки. А вот если у всех карточек вот такие вот одинаковые арты, то это уже, ну, непосредственно называются рубашки. Вот, ну это вот так вот, просто вам вдруг кто не знал. Так, ну, давайте вот так вот полистаем быстро, да, то есть, ну, так, ну вот так вот, в общем, это все выглядит, друзья. Ну да, по-быстрому, не будем долго на этом зацикливаться. И там, кстати, по-моему, у нас вот это, да, арт использовался в старом издании. То есть здесь у нас вот такой вот арт. То есть вот это, кстати, классно, когда слип и обложка на самом диске, да, ну, на Амарее различаются. Вот это вот хорошо, прикольно делают. И вот здесь тоже, видите, как. То есть здесь у нас информация о том, что там внутри, да, то есть вот в составе, да, данного издания, то есть артбук, 8 коллекционных карточек, ну и дополнительный материал еще прописаны. А здесь у нас ни слова о том, что тут артбук, там какие-то вот эти все причиндалы, да. А вот просто здесь вот так вот сделано. Это вот прикольно, не знаю, мне вот это вот больше нравится. Ловелый бонус. Так, здесь у нас еще... вот так вот, да? То есть, еще у нас сюда две карточки засунули. Да, я кстати, что-то не посчитал. 8 карточек, да, должно быть. То есть, здесь у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, да.
здесь у нас 7 и 8. Ну, видимо, я не знаю, не влезли они что ли туда. Их решили сюда засунуть. Так, и у нас... Так, почему у нас вот так? Тут у нас с этими, значит, с бонусами. Так, здесь у нас скриншота фотобук. Так, там, по-моему, есть какой-то арт. Так, давайте, наверное, посмотрим на него. Зачем так я делаю, да? Когда можно сделать вот так. Марк Уолберг. Ну, давайте так вот еще глянем сразу. Вот. Отличный фильм, я его смотрел. Смотрел давным-давно уже. И после этого не пересматривал, друзья. Я думаю, вы его тоже уже посмотрели все давным-давно. Отличный фильм. Считаю, что такие фильмы надо иметь в коллекции. И вот поэтому я себе его тоже и приобрел. Рекомендую, если вдруг вы не знаете, что это за фильм, да, о чем этот фильм, то я не буду спойлерить. Купите обязательно вот это издание, пока оно еще, как говорится, есть в продаже. Ну, кстати, ну все понял, то есть оно немножко топырщится. Понятно, почему они сюда эти две карточки засунули, чтобы не топырщилось. Понятно. Вот, пока это издание есть, купите себе его и наслаждайтесь отличным фильмом. Что, собственно, я тоже обязательно сделаю. Обязательно пересмотрю его. Скажем так, освежу свои взгляды по этому фильму. Да, по-моему, ничего не изменилось. Ну ладно. В общем, милые кости, друзья. Из актерского состава у нас тут Марк Уолберг, Рэйчел Вайс, Сьюзан Сарандон, Стэнли Туччи, Сирша Ронан, собственно, играет как раз таки вот эту девушку. И Майкл Империолли. Точно не могу сказать, что это за Майкл Империолли такой. Ну, возможно, я его где-то уже и видел. И режиссер у нас здесь Питер Джексон. Да, друзья, тот самый Питер Джексон, который снял Хоббита и Властелина колец, который снял Кинг-Конга. Что не фильм, то шедевр. И остается у нас с вами последний фильм под номером 5, под названием... что же там за название? А вы уже видите, да? Что это за название? А название это «Дикий» Джейсон Момоа. Ну, в смысле, не Джейсон Момоа, а Дикий, да? А фильм так называется, с Джейсоном Момоа. Они заставили его перейти черту. Я посмотрел трейлер данного фильма, прежде чем его приобрести. И, знаете, он тоже уже есть. Можно посмотреть. Но я что-то так тоже все собирался тоже посмотреть его. Думаю, не, ладно. Он же есть на Blu-ray. Да, вроде зачем, да? Это уж ладно, там фильмы, которые не выходили у нас на Blu-ray, то как бы деваться некуда, да, в хорошем качестве, там, чтобы посмотреть, скажем так, не качая где-то там, можно, да. А раз этот фильм выходил, то почему бы и нет, почему бы его не взять? Так что здесь он у нас, Джейсон Момоа играет лесника. И приходят тут, короче, банда наркоторговцев. Вот, и что-то там, короче, творит какой-то беспредел. То ли там что-то с семьей его делают, то ли что-то вот, точно не могу сказать. По трейлеру там уже давно его смотрел. Так, тут у нас
Что-то, мне кажется, нет, один диск. Да, тут один диск. Что ты будешь делать-то? Не вытаскивается. Вот. И у меня это прям... какая поверхность прям, смотри. Смотрите прям. Что тут прям вообще такая зеркальная. Что-то таких дисков я давно не видел. Прямо другие смотришь как-то, они, ну, тоже зеркальные, но они как-то вот, ну, поверхность какая-то вот немножко не такая. А тут прям вообще как будто это кусочек зеркала. В общем, друзья, Дикий, Джейсон Момоа. Кто у нас тут еще из актеров таких? Тут я даже не знаю, кто тут еще. Сложно сказать. Может быть, и видел я их где-то, так знаете, на экране, может быть. Так, ну, Стивен Лэнг, кстати, вот еще играет. Это, по-моему, это же из Аватара, вот этот, который полковник, или кто он там в первой части был. Потом этот еще фильм «Не дыши», который выходил. А там первая, вторая часть тоже он там этого, кого там, ветерана там войны какого-то играл, да, то есть вот этот ослепший, который... По-моему, это Стивен Лэнг, если я не ошибаюсь. Ну, могу ошибаться. Но думаю, что это, наверное, он и есть. В общем, друзья, Дикий. Если не смотрели, ничего не могу сказать. Интересно, смотрите. Я пока еще не смотрел. И вот тут опять вот это вот непонятная какая-то штукенция. Такая же. Здесь вот. Что за какие-то эти тут? Что-то за непонятки такие. Ну и нам остается с вами только подвести итоги. Итак, ну, в обратном порядке пошлите. Или, наверное, давайте я вам сначала вот так вот покажу. О, как красиво, смотрите. О, как красиво. Здесь некрасиво, здесь красиво. Вот так вот. Ну, да. Все вроде ничего, но Дикий выбивается из этого списка. Почему? Потому что написано в другую сторону. Блин, а так вот смотрите, классно, как написано. Все в одном стиле написано, прямо вот красиво. Ну почему? Почему вы пишете вот так? Ну, ND Play. Ну, тут все фильмы от ND Play. Все фильмы от ND Play. Ну, вот что вам помешало вот с этим фильмом Дикий развернуть и сделать все в одном этом стиле? Зачем делать вот так вот? Я вообще не понимаю. И, наверное, никогда не пойму этого. Если вы делаете, как говорится, ну делайте вы в своем стиле в одном каком-то. Зачем вот это вот кручение, верчение, я не знаю. Или, может быть, вот эти, знаете, верстки вот этих дисков, каждый там, я не знаю, разные люди делают, что ли. Вот, возможно, я не знаю, может быть, это от студии зависит, которые вот выпускают, да, вот эти, то есть разрабатывают, да, вот эту верстку, всю вот этот дизайн, да, и у них вот именно вот так вот написано, и должно именно вот так вот быть, вот так вот повернуто, да. Не знаю, друзья, не знаю. Это тайна, которая, как говорится, покрыта мраком. Ладно, друзья. Хватит болтать, давайте подводить итоги. Фильм Дикий, Милые кости, Рождество на двоих, наконец-таки сделано в Америке. Посмотрю обязательно в ближайшее время. Теперь он открыт. Прям, хорошо. Вот, ну и Зеленая книга, которую я уже смотрел. И один из лучших фильмов в этом году, который я посмотрел. Вот таких вот, знаете, каких-то новых для себя. То есть до этого я его не смотрел. Посмотрел вот совсем недавно. Ну, я про это уже говорил в одном из влогов.
Вот, если интересно, тоже влоги посматривайте иногда. Иногда там сюрпризы даже ожидают тех, кто смотрит. Вот. Так что вот так вот, друзья. Еще раз. Вот так это все выглядит. В общем, пишите, что вы из этого смотрели, что вы из этого не смотрели. Если вдруг вы посмотрели, напишите, как вам эти фильмы, что вам понравилось, что вам не понравилось. Может быть, какие-то моменты были спорные, вам вы не согласны с чем-то, с тем-то, я не знаю. В общем, самое главное, также не забудьте поставить, а также подпишитесь на мой канал, если вы вдруг не подписаны. Также вступайте в группу ВКонтакте. Про Инстаграм не забывайте, держите его в голове. А все главное у меня, как говорится, в Телеграме теперь. Вот, так что подписывайтесь на Телеграм-канал, ссылки все есть в описании, друзья, под этим видео. Поэтому, скажем так, мы с вами не сможем потеряться, потому что все ссылки есть в описании. Вот, а у меня на этом все. Я желаю, как всегда, вам удачи и увидимся в следующих роликах. Всем пока!